Попытки перенести захватывающую вселенную «Властелина колец» в пространство видеоигр предпринималось неоднократно. Сколько раз приходилось начинать игру с большими надеждами перенестись в увлекательный мир Толкина, стать его частью, но в итоге чаще всего игрок оставался в лучшем случае разочарованным. В то время как владельцы фильма изо всех сил пытались отозвать лицензию на использование мира «Властелина колец» у тех, кто не смог воссоздать ее, команда независимых разработчиков собралась вместе, чтобы выпустить мод The Third Age Total War, и результат — впечатляющая игра. Она получилась именно такой, какой должна была получиться. Тысячи воинов сталкиваются с друг другом в Средиземье. До этой игры ни у одного разработчика не удалось передать истинное ощущение масштабности этих схваток. Отличным выбором было взяться за серию Total War, чтобы осуществить ее полное преобразование. Мод The Third Age трансформирует мир Средневековья в настоящую мечту поклонника «Властелина колец», воссоздав все известные расы Средиземья и даже такие из них, о которых вспомнит только самый преданный поклонник. Фактически с нуля создавались новые оригинальные карты, юниты и прочие игровые элементы, и все, что их ограничивало, это барьеры, установленные создателями самой игры. Очень сложно определенно сказать, чья заслуга больше — создателей оригинальной или разработчиков модификации. Моды иногда совершают фантастические вещи, особенно когда делаются настоящими фанатами, людьми, которые всей душой болеют за продукт. The Third Age удалось избежать проблем, с которыми сталкивались многие, кто пытался воссоздать «Властелин колец», благодаря своей достоверности. Каждая модель и текстура словно сошла из фильма, и это действительно завораживает. Уровень преданности и чистого энтузиазма команды, добровольно отдавшей свое свободное время проекту, ясен. Но даже создав мод, разработчики неутомимо совершенствуют свое творение, делая его лучше и лучше. Заглядывая в детали, оказывается, что все лучшее, что было в Medial 2, перенеслось в эту игру. Впечатляющие кадры, геймплей, привычные сражения и полноценные кампании доступны, как обычно, с добавлением карт нового мира. Сражения происходят тактично и продуманно, как это всегда было в сериях Total War. Но некоторые из причуд искусственного интеллекта оригинальной игры все еще остаются. Например, в одной битве искусственный интеллект ведет себя грамотно, прикрывает фланги и активно использует лучников, но уже в следующей битве он может беспомощно застрять у ворот вашего города, теряя десятки юнитов под огнем из городских башен. Но эти причуды не беспокоят настолько, чтобы затмить то, как фантастично ощущаются моменты, знакомые нам из кино. Вы испытаете ужас, наблюдая, как группа троллей пробивает ваши оборонительные линии, или услышав пронзительный крик Назгула. The Third Age Total War действительно выполнила все пожелания фанатов вселенной «Властелина колец». Очень порадует баланс между реалистичностью и достоверностью трилогии и игровым процессом. Все от оружия и доспехов до политической составляющей мира Средиземья авторы попытались воплотить с педантичной точностью и дотошностью, насколько позволяли возможности оригинальной игры. При всем при этом данная реалистичность сама по себе достаточно гибкая и ненавязчивая. Игровой процесс не замыкается на реалиях «Властелина колец» и даже несколько раздвигает его границы, давая игроку большую свободу действий и маневра. Как в книгах Толкина, все фракции в игре в изначальной позиции враждуют с друг другом. Гондор против Мордора, гномы против орков, Рохан против Изенгарда. Однако это еще не значит, что вы обречены на вечную войну со своими врагами. Дипломатия может все изменить. Можно провести переговоры, и вот уже Рохан мирно торгует с Изенгардом, а может в определенной ситуации и союз заключить, и разом пойти войной, скажем, на сильванских эльфов. Свои слова порождения тьмы держат одинаково как в книге, так и в игре. Не расслабляйтесь, ведь рано или поздно в ворота ваших городов постучатся толпы ваших недавних союзников, и совсем не для того, чтобы поторговать. Интересно выстроен игровой процесс. С каждым новым ходом вы увеличиваете силу своей армии. Если вы поклонник яростной рубки с первых же ходов, то этот мод может не прийтись вам по душе. Основная кампания длится 380 ходов, однако забудьте о масштабных сражениях раньше 30-го хода. Конечно, можно с миру по нитке, с города по отряду, собрать достаточно большое войско и двинуть его в бой. Можно даже преуспеть и на первых порах провести небольшой блицкриг, захватив несколько городов. Однако в подобной ситуации вам потребуется колоссальное везение, чтобы не выдохнуться ходов через 15-20 и не остаться и без завоеваний, и без армии. Хорошо выполнено оформление. Авторам удается с первых же секунд окунуть игрока в атмосферу мира «Властелина колец». Сделано оригинальное оформление меню, звуковой и видеоряд потрясающий.
В обиход в сюжет взяты некоторые ролики из оригинального фильма, и это выглядит очень органично и захватывает, как будто становишься участником всего того, что происходит на экране. Мод также выполнен на русском языке, что является неоспоримым преимуществом для русскоговорящего поклонника «Властелина колец». Если хотите знать, это действительно одна из лучших работ в истории модостроения. А теперь, если вы не возражаете, я собираюсь окунуться в эту атмосферу и убить несколько орков Мордора. Этот обзор сделан специально для GG Games. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока!